Привет, ребят, с вами Ваня. Сегодня мы будем играть в Крафтсман. Да, ребят. Если вы думаете, что мы будем играть в отдаленный Крафтсман, это будет уже 6-я часть Дорса в Крафтсмане, вы ошибаетесь. Я сейчас реально запускаю Крафтсман. Это реальный Крафтсман, ребят, я не вру. Я не вру. Реально не вру. Это обнова Крафтсмана. Вот, затяните, какой у меня скинчик, кстати. Затяните от 1 до 10. А еще сегодня мы будем играть на карте метели. Да, ребят, мы будем играть на метели. Да, ребята, Рекума уже достали. Ребят, я не научился еще тут брать командные блоки, ну и барьеры, поэтому у меня нету команды. И маньяка тоже, к сожалению. Из-за того, что я не знаю команды, для того, чтобы получить грёбаный командный блок и барьер. Ну, а мы начинаем. Так, нажимаем мы вот это вот клетки. Отмычечка у нас. Открываем. Так, тут у нас нету вот тут вот нету, поэтому тут, короче, оборваны провода. Ну, типа их нужно смазать, расклеить. Так, с половины рукоятки и кирки и молоток, который я взяла ненужным, потому что, наверное, тут невозможно запереть. Наверное, тут невозможно запереть сундук. Так, тут у нас календарь, а тут у нас нужен уже ключик. Тут, наконец-то, шалкер есть. А вот ключ. Давайте. Изоленту забираю. Тут не нужна пилка по металлу. В метели она, кстати, почти бесполезная. Давайте-ка уже открывать дверь. Ой, ребят. Я точно я же забыл, что тут невозможно. Тут не... Я вспомнил, что тут не... Мне не нужно отодвигать карту. Это она уже отодвинута. Карта, ребят. Если вы подумаете, что не моя, то наоборот. Моя. Моя карта. Посмотрите. Вот послушайте просто сейчас. Услышали? А что там в люке? О, шпилька. Кто это там шумит? Нет. Кто это там шумит? Блин. Надо поскорее вернуться в камеру. Поскорее вернуться в клетку. Скорее вернуться в клетку. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Так.
Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Вроде все на месте. Фух, ребят, это пипец. Чуть не заметил. Я думал, он заметит, что я там... Я думал, он заметит, что я там типа разбил окошко. Ну, типа тут я разбил окошко. Я думал, что он заметит. Такс. Ой. О, вот и как раз тиски, в которых почему-то пусто. Серьезно, чего я мне шпильку брал? Ну, давайте тогда обратно. А, точно. Туда надо обратно шпильку отнести. А зачем я ее взял, если она не нужна? Что тут у нас есть? Голова киркиум. А малому мне зачем? Ой, не обращайте внимания. Мне пришлось, ребят, просто сломать наковальню, ведь я ее забыл убрать, когда переименовывал предметы. Я узнала, что находится в открытом шалкере. Там пусто! Так. Лом. Блин! Так, ну вот у меня уже есть настоящая уже рукоятка. И давайте уже крафтить кирку. Не понял. Так, ну сейчас точно смогу скрафтить кирку. Давайте уже крафтим. Yes. Кирка скрафтена. Хотя, блин, я ж положил пилку по металлу. Как кирку, блин, я дебил. Ну, давайте-ка уже ломать стенку. Кто это там шумит? У меня 11 секунд. Так, ой, 25. Давайте уже все открывать. Хотя флаг не буду ломать. Давайте все открывать, короче. Блин, реклама. Что ты меня достал? Так. Что это за шум? Ой, у меня 11 секунд. Так, шкаф. Ну живо, открывай дверь. Давай, давай, быстрее. Все, давай. Вот, ребят, я прошел игру. Прошел карту. Поздравляю, вы прошли первую главу Метели Крафтсман. Начать заново. Ну, я не знаю. Ну, не буду начинать. Заново все-таки не буду начинать. Ну, надеюсь, вам понравилось.
Надеюсь, вам понравилось это видео. Вот ставьте лайки и подписывайтесь на канал. Ну а с вами был Ваня. Всем покедова. Чао.